Вот такие кулончики не делал очень давно в этой стилистике. Вот, у меня они идут, условное название боха. Вот здесь голубь вырезан, это бирюза. Бирюза, скорее всего, из Армении. Я не очень помню, где я покупал, довольно давно было. Вот у меня какие-то старые запасы вываливаются, делаю камушки. Вот, вот такой очень интересный кулон. Да, ну вот.